И к завершению выпуска чудеса начинаются. До Нового года остается всего 11 дней. Но волшебное настроение все настойчивее врывается в наши сердца. Сотрудники библиотеки номер 2 города Кунгура решили не сопротивляться этому, погрузив своих читателей в атмосферу доброты и уюта и приготовив тематическую фотозону. Подробнее об этом расскажет Дарья Гребнева. Книжные полки в библиотеках всегда вызывают волнующие чувства у книголюбов. Здесь в единое целое сливается целый поток сюжетных линий, приключений и переживаний, в которые человек может погрузиться, лишь открыв книгу. А если подойти творчески, то библиотечное пространство также не без помощи различных изданий можно открыть для себя совершенно по-новому, что и сделали сотрудники библиотеки номер 2, организовав уютную предновогоднюю площадку для фотосессии. Этим они закрепили начатую когда-то традицию. Эта идея появилась еще в начале года, и в течение года мы подбирали. Читатели очень часто дарят нам книги, у нас есть, естественно, свои собрания сочинений, то есть по цвету мы подбирали в течение года, накопили к этому времени. Зона это у нас, может быть, неделю, как существует. Читатели уже знают, мы приглашаем, и вот буквально на днях разместили на странице нашей группы ВКонтакте. Надеемся, что прибавится желающих сфотографироваться. В предновогодней суете здесь не хватает, наверное, лишь оживших героев сказочных произведений – Щелкунчика, Снеговика-почтовика, Маши и Вити и других персонажей. Каждый уголок библиотеки интригует и погружает в атмосферу праздника. А под этой елочкой у нас множество собрано стихотворений для детишек под Новый год. Каждый ребенок, приходящий в нашу библиотеку, может выбрать себе стишок и рассказать Деду Морозу. И вот один из них. Елка наряжается, праздник приближается, Новый год у ворот, ребятишек елка ждет. Своим примером работники библиотеки призывают каждого читателя нашего города впустить в свое сердце волшебство и при помощи вот таких незамысловатых материалов сделать что-то необычное. Ну и, конечно же, приглашают в книгохранилище не только книги почитать, но и запечатлеть себя на фото и желают лишь хорошего настроения и удачных снимков. Дарья Гребнева, Алексей Долгоруков, Михаил Бабушкин, телекомпания «Кунгур».